Смотрите, вот всё... это как вот ну... я, я, не знал, что здесь на э, кандидата, я везде рекламу в городе фестиваль Я. Я думал, это организовывает или район, или город. У нас есть компания, которая делает свою презентацию. на больших ярмарках, на фестивалях, проводим презентации свои. Люди получают бесплатно. То есть мы себя рекомендуем. То есть это... Да. Вы, я, вы, я, я не бы, знал, что это... Вы в посольственной инициативе. Да. Я никакого отношения к кандидату но... Когда мы с вашей словой это запишем, вы не против? Вот и еще, вы когда проводите, ну, как-то куда-то обращались, чтобы здесь поставить свои палатки и так далее? Вот... Я не обращаюсь, потому что мы на фестивалях, на ярмарках обычно приезжают. Ну, это как будто ну, а... есть там торговля какая-то, а есть... Ну, я понимаю, пообщались там, к организаторам этого фестиваля, там, может они там против или не против. Это... Ну, вы с ними обращались, да, и они были... Не ну, я разговаривал здесь, э -э люди, которые ранее аниматоров ставили, я вот с ними переговорил, они говорят, если там... То есть мы кандидаты, мы никого, ни кандидата вообще не разговаривали.